она хорошая мама, она прекрасная бабушка, она верный, надежный друг. И я хочу посвятить ей вот такое стихотворение. Небольшое прочитаю вам. С днем рождения, дорогая, я хочу тебе сказать, благодарен я бескрайне, что ты есть в моей судьбе. Ты не просто мне супруга, ты подруга и судья. И уже нам друг без друга, ну совсем никак нельзя. Ты поддержишь, ты поможешь, ну а надо пожуришь. Бриллиантом украшаешь и судьбу мою, и жизнь. Я хочу тебе здоровья, в день рождения пожелать. Будь веселый и счастливый, никогда не унывать. Пусть глаза горят, как прежде. Ничего не видно. Искры страсти и любви. Хорошо, что мы друг друга в мире оба обрели. Женечка, да? За тебя, Жень. Добавить больше нечего. Женя, он все сказал. За отличное кино. За содержание стиха. Потом вот надо иметь спутника верного рядом, и надо иметь много желаний. А желания у тебя есть. Ты любишь красоту, ты любишь путешествовать, ты любишь красиво одеться, ты хорошо относишься к людям. Это, наверное, самое главное. И пусть так оно и будет. На долгие-долгие годы, чтобы вы с Игорем были всегда вместе, всегда рядом, все вопросы решали, и чтобы все у вас получалось. Ну и опять же, самое главное, чтобы вы оба были здоровы. Всех вам благ, и мира, и счастья. И, конечно, детки у тебя замечательные, и радость от них сегодня и всегда. Пусть так и будет. Спасибо. Всех вам благ. Спасибо. Будьте счастливы. А? Не, ну, Белка не знала, она в Мозыре была. Она не была на свадьбе. Как ты же? Что я хочу сказать? Конечно, первые твои 75 лет, конечно, я видел, что у тебя были трудности, легкие года жизни. После вот этой даты я тебе только желаю, чтобы у тебя были легкие года до 120 лет. Замечательно. Тоже аплодисменты. Сказал, в общем-то, с большой долей юмора, а я немножко в серьезную сторону хочу предложить тост. У меня есть тост за Женина хранителя, за дядю Володю и за тетю Даню. Светлая им память и за то, что они вот воспроизвели таких двух прекрасных детей, к сожалению, покойного Леню и женщину, которую мы сегодня поздравляем. Вот, поэтому, как бы, помянуть их, я думаю, что, может быть, даже нужно без того, чтобы чокаться. Просто помянуть их память и в связи вот с таким, кстати, достаточно радостным сегодняшним событием. Собственно, все. Так что прости, может быть, что-то. Я постараюсь. Ну, в рифму. Да, рифму я поддержался. Да. Только самое главное. Я не знаю, что самое главное здесь будет. Я как Рубальская или как Хаям, простите, Женя, не могу писать красиво, но стих, что посвящаю вам, надеюсь, прозвучит учтиво. Высоких слов не побоюсь, когда я стих вам посвящаю, к вам я с любовью отношусь, лишь жаль, что я вас мало знаю. Не скрою факт и комплимент, хоть мысли где-то и парадны, но встречи с вами этих лет были и есть всегда приятны. Знакомясь с вами, кровь во мне бурлила. Вы, видя все это с улыбкой на устах, как-то сказали, что себя мне разрешили поцеловать, но только в двух местах. О Боже, о святая простота! Я к вам придвинулся поближе, чтобы попросить скорее назвать места. –
Ответ был краток. В Риме или в Париже. Но вас я все же поздравляю. Не буду годы вспоминать. А вот слова я вам желаю, мне их никак не избежать. Пока еще нет 9-to-5, еще не все в былом. Не пропускайте личный кайф, ведь только раз живем. Мне ваша внешность подсказала и помогла начать стихи словами. Чудное мгновение есть в нашем доме. Это вы. Я искренне ваш день рождения хочу вам просто пожелать поменьше стрессов и волнений и наш дом чаще посещать. Поскольку этот год свиньи всем обещает много счастья, так пусть от вас он уберет все штормы, грозы и ненастья. А в суете всех ваших дней, какие в жизни не прошли в дороге, вы в нашем доме средь друзей, и с ними вы не одиноки. Надеюсь, годы не остудят все лучшее вашей души, и пусть всегда здесь с вами будет посол надежды и любви. Пусть будет, верит ваш будет в норме, и да поможет звездный знак вас сохранять в хорошей форме от всего сердца. Браун Марк. Вы знаете, у нас был день рождения, мы отмечали, ну так совпало в конце мая, и совпало, что день рождения не только Жени, но и Игоря. И я, конечно, все это сделал, и, ну я не знаю, я, наверное, прочту вам и Игоря день рождения. Это в Китае и в Камбодже. Да. Это и в тех стихах, что я прочитал. Так. Но там все по-другому. Игорь, дорогой, с днем рождения! Пусть твое здоровье и веселье будут у нас рядышком всегда, и не только в этот день рождения, а на долгие и долгие года. И дай Бог, чтоб мечты твои и творческие цели сбывались бы успешно и всегда, а мы, чтобы в дальнейшем это зрели и радовались ими без конца. Годы бегут, какая жалость, что нам назад их не вернуть, но хоть ты и не чувствуешь усталость, и все же тебе нужно отдохнуть. Ты молодец, не поддаваться своим годам, сказал ты нет. Дай Бог тебе здоровым оставаться, по крайней мере, еще до 100 лет. Если мерить расстояние, секундами пуская в дальний бег, ты, Игорь, в нашем доме достояние, но главное ты, Игорь, человек. И пусть звезда удачи тебе светит и освещает творческий твой путь. Ты ж будь сильнее всякой неудачи. Особо я хочу отметить, чтобы не дать судьбе тебя согнуть. Таких, как ты, мужчин у нас немного. От всей души хочу я пожелать тебе здоровья, счастья, но земного, а Жене чаще наш дом посещать. И дай Бог, чтоб у тебя все было в норме, чтоб год свиньи твой звездный знак хранил тебя в хорошей форме. Хрю-хрю! С приветом, Браун Марк. Молодец! Саша, у кого еще был день рождения в мае? Как поэта зовут? Браун Марк. Браун Марк. Дважды повторил. Молодец. Шикарно. Да. Мы ой, вместе? Не знаю, мы еще тогда не родились. А кто этого не знает, наша Женя подтверждает. Молода, стройна, красива, добродушна и игрива. Уют в доме, чистота, куда ни глянешь, красота. С Игорем не как-нибудь задумали и в путь. По миру, штатам, городам, нынче здесь, а завтра там. Да. Женя с Игорем все знают, в нашем доме уважают.
голова у них и руки никогда не знают скуки, особенно у Игоря. Да. Любит делать, танцевать. Любит делать и гулять. Танцевать, так танцевать. Дети, внуки обожают, их часто посещают. Не мешает ей мечтать молодой прабабкой стать. Будь всегда такой активной, умелой, молодой, чтобы на хвори наплевать, чтобы ехать и гулять, чтобы дети рядом были, тебе счастье приносили. Посвящайся, Игорь. Отпылал закат, отпылал закат, отшумел тайфун. Ты еще не стар, но уже не юн. Где румянец щек, где гроза в душе? Ты не стар еще, но не юн, не юн уже. Уже, о, неужели, капели отзвенели, уже забыл ты имя, той, что давно любил. Уже ли в самом деле вернулся ты с дуэли, и возле синей ели ты молодость убил. Уже тебя не манит пьянящий дух черему, уже сбавляет скорость твой конь на вираже. Уже цыганка юность, смеясь, ушла к другому и не вернется больше. Уже звон фальшивых струн, блеск крапленых карт. Ты уже не юн, ты еще не стар. В пьяном кутеже не оплачен счет, ты не юн уже. Но не стар еще. Еще звучит мазурка и танец как награда. Еще за безрассудство не всеми ты прощен. Еще до снегопада тебе доехать надо. Так смейся ж до упада. Еще. Еще ты не развенчен, еще кумир у женщин, еще не только шпагу ты носишь под плащом, еще тебе красотка под утро жарко шепчет всего одно лишь слово «люблю еще». Все. Внимание, минуточку. Тихо. Лера. И всегда, и везде, ей всегда все хочется, все надо. Везде должна влезть, всегда должна посмотреть. Дай Бог, чтобы ей всегда так хотелось. Всегда веселая, всегда счастливая, всегда ей все нужно. И я желаю тебе достаточно солнца, чтобы твои дела были яркими. Я желаю тебе достаточно дождя, чтобы научить ценить солнце. Я желаю тебе достаточно счастья, чтобы твой дух жил. Будь здорова и счастлива. Вон микрофон. Микрофон, что ты кричишь? Кричать? Он у меня с детства такой. Всегда молоко любит. Фотографировал, вечно ванну закрывал и вечно говорит: мама, не трогай. Ты у него пошла. Да. Женя, его место в КВ. Он утром вставал, сам себе будильник заводил и ехал на этот самый, как он называется, в бассейн. Да, самостоятельный. И тут у него вообще проявился такой талант, что я сама не ожидала такого.
Дай Бог, чтобы ты, сыночек, был здоровенький. Да, ты не пропьешь. Мой любимый сыночек, чтобы ты был здоровенький. За его удачу. Женя, очень хороший тост. Мы все нетерпение выпить за Сашу. Спасибо, спасибо. Саша, за тебя. Саша, спасибо за такой праздник. Который ты нашел из себя. Спасибо. Саша, молодец. Женя, я с вами. Все, пожалуйста, развернитесь, чтобы было видно композитора, певца, гитариста. Женечка уже готова слушать. Все готовы. Мне микрофон можно держать. Ты титул закончил? Да. Уши открывай и слушай. Ну, тебе придется. Да, работать. Придерживать, да. Потому что я так... Объявите, как называется. Песня посвящена Женечке. Песня, как, подожди, «Ты моя женщина», и все. Для тебя. Песня называется «Ты моя женщина». Нынче твой день рождения, на тебя я гляжу, и тебе с восхищением пару слов я скажу. Пусть тебя, моя Женечка, не тревожит печаль. Я сегодня торжественно поднимаю бокал за глаза твои карие, за ресницы шикарные, за осиную талию и улыбку твою, за твои руки нежные и за ласки безбрежные. За тебя, моя Женечка, поднимаю бокал. Часто думаю по ночам, если б был я богат, все бы бросил к твоим ногам. За один только взгляд все рубины и жемчуга и презренный металл, все тебе, моя Женечка, я клянусь бы отдал. За глаза твои карие, за ресницы шикарные, за синую талию и за ласки твои, за твои руки нежные и за ласки безбрежные. Все тебе, моя Женечка, я клянусь бы отдал. На потунцовке было за моей именинницей. Спасибо. Вот такой вот у них семейный дуэт. Они эти могут тебе зарабатывать деньги. Он будет петь и играть, а она будет танцевать. У нас есть еще такие таланты? Кто-то хочет гитару взять, спеть, потанцевать. Что такое гитара? Ты же еврейский мальчик, ты только скрипку знаешь. Я понял. Я только нервный. Хорошо, спасибо. Я так не знаю, что это будет.
Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Женя, happy birthday to you. Что ты так без предупреждения? Дави. Давай. У меня хорошие дети, у меня хорошие внуки, у меня хороший муж, у меня хорошие вы, друзья. Я вас всех очень люблю. И я рада, что вы сегодня здесь со мной. Большое вам спасибо, что вы пришли. Я вас всех I love you. Дорогие друзья, сегодня прозвучали слова очень теплые в мой адрес, потому что мы с Женечкой майские. Но я в середине, она в конце. Но я присоединяюсь тоже к ее словам. Большое вам спасибо, что вы у нас с Женечкой есть, что есть близкие люди, что есть внуки, как она говорила, есть дети. Это самое большое счастье для людей, когда вокруг тебя близкие и родные тебе люди. Спасибо вам всем. Всего доброго. Вашему здоровью. Я хочу вам посвятить стихотворение. Это стихотворение написал... Вечер поэзии. Омар Хайям. Восточный... Не волнуйся. Дай мне водичку. Или чайка. Проходит жизнь, шуршат ее мгновенья. Сплетаются в года, и прошлое уже не повторится. Ни завтра, ни сегодня, никогда. А мы живем, как будто бы играем, как будто проживаем жизнь не зря. Свои ошибки снова повторяем. Друзей советы вовсе не для нас. Везде, всегда, во всем мы только правы. Копим обиду, злобу, как отраву. И травим души близким и подчас. К чужим мы непреклонны и суровы. К себе же снисходительны всегда. В чужом глазу соринку видим сразу. Своем не замечаем никогда. Так может, люди, стоит измениться, взглянуть на жизнь, на прошлые года, простить кого-то, перед кем-то извиниться, быть лучше и добрее, чем тогда. А жизнь идет, текут ее страницы, сплетаются в года, и прошлое уже не повторится. Ни завтра, ни сегодня, никогда.
это праздник особый моей жизни и песни итог. Не безоблачный путь мне дарован, но хранит меня ангел и Бог. В этот день счастлив я безоглядно, мне фортуна по жизни верна. Так светло, так тепло и отрадно, ведь со мною семья и друзья. В этот день счастлив я безоглядно, мне фортуна по жизни верна. Так светло, так тепло и отрадно, ведь со мною семья и друзья. Поклонюсь я отцу и мамуле, я за вас от души помолюсь. Где бы ни были вы, дорогие, верю искренне в вас и горжусь. В этот день счастлив я безоглядно, мне фортуна по жизни верна. Так светло, так тепло и отрадно, ведь со мною семья и друзья. В этот день счастлив я безоглядно, мне фортуна по жизни верна. Так светло, так тепло и отрадно, ведь со мною семья и друзья. Мое продолжение, моя гордость, надежда, любовь. Вас я вижу свои откровения, пусть хранит вас судьба вновь и вновь. В этот день счастлив я безоглядно, мне фортуна по жизни верна. Так светло, так тепло и отрадно, ведь со мною семья и друзья. В этот день счастлив я безоглядно, мне фортуна по жизни верна. Так светло, так тепло и отрадно, ведь со мною семья и друзья. Безоглядно, мне фортуна по жизни верна. Так светло, так тепло и отрадно, ведь со мной семья и друзья. Ведь со мною семья и друзья. Ведь со мною семья и друзья.